Хвала Христу. Мої дорогі, може бути, це не так професійно, але, напевно, емоціонально. Наш гурт год назад розпочав своє існування у звичайному таким маленьким підвальчику на вулиці Куйбишева з одною гітарою і звичайним древляним стулом замість барабанів. Так було. Вельмі шмат працы ўклаў спадар Алексей у гэту таксама каманду, каб усё гэта давесці да ладу складу. І гэта не група, гэта не музычны гурт, гэта проста сям'я, у якую дзверы адчынены кожнаму. Калі ты хочаш, уваходзь, будзь, і ніхто цябе адтуль ніколі не выгане. Готовыя? Да. Може так трошки обудим Барановича, добра? Не слышно? Прочнитесь, Боже, открыйте, прославляйте Бога за ласку и милость Бою. Принес нам радость воскрешения. Люди, прочнитесь, Боже, открыйте, прославляйте Бога за ласку и милость Бою. Принес нам радость воскрешения. Люди, прочнитесь, Боже, открыйте, представляйте Бога за ласку и милость Бою. Принес нам радость воскрешения. Люди, прочнитесь, Боже, открыйте, представляйте Бога за ласку и милость Бою. Принес нам радость воскрешения. Вставайте, все народы, вставайте, Осанна, вставайте, радостно Богу, вставайте, все народы, вставайте, Осанна. Люди, прочнитесь, Боже, открыйте, представляйте Бога за ласку и милость Бою. Принес нам радость воскрешения. Люди, прочнитесь, Боже, открыйте, прославляйте Бога за ласку и милость Бою. Принес нам радость воскрешения. Вставайте, радостно Богу, вставайте, все народы, вставайте. Вставайте,
Тут трошки Параклітос грала у стилі регі. Ми зараз поспробуємо гэта так само такі адказ маленький зробити. Старий спів по-новому. Так зробимо. І спів, який гучав год назад, калі нам сумна, памятайце пра гэта, калі вам цяжка. Ён заўсёды ёсць побач. У моманты, калі усе ад вас адвярнуцца, Ісус Христос застаецца нязменна той самы. І калі на ім будуеце, кажу вам не з тэкстаў, які я прачытаў у Святым Пісанні, з тэкстаў жыцця, калі будуеце на Езусе Христе, нават калі весь мір будзе адвёрнуты ад вас, з ім пройдзеце усё.
Мои дорогие, тут есть маленькая пауза, нам кое-что треба змянить. Може так, расскажу трошки про их, про гэты гурт. Там почнем так с тени. Пашка, он только год, як играет на барабанах. Это вельми шмат працы, вельми шмат поту, нервов, зломаних палок и увогуле непоразумения. Стаса я знайшов по калядзе. Яго нават тобі дома не было, калі я прийшов. Антон, басіст, ён увогуле скрипач. Юлька, якая играе на скрипцы, гэта талент, вы самі чуеце, гэта можна слухаць толькі скрипку і больш нічога. Это велізарны удар. Моладзь, якая дапамагае ў спеве, Алесь, ён вельмі таленавіты, адукаваны, дыпламатычны хлопец. Я заўсёды думаў, што ён шмат чытае. Калісьці я спытаўся, я кажу: Алесь, ты хіба вельмі шмат чытаеш? Ён кажа: не, ксёндз, добра слухаю. Ангеліна, гэта сестра Антона, які іграе на басе. Яна, калі я не памыляюся, іграе на клавішах больш. Крысціна, ёсць яшчэ Каця, таксама. Гэта две сястры. Катя раней, пакуль пашла на вучобу, іграла тут на гітары. Гэта моладзь, якая ўжо такая трывалая, закаранелая. Люба — гэта моладзь, якая робіць усё не так, як іншыя. Калі ўсе дзеці на катэхезе ў дзяцінстве малявалі, Люба ігралася ў гульні. Калі дзеці гуляліся ў гульні, Люба чытала катэхізіс. Так было заўсёды. Вось Віка, я заўсёды думаў, што гэта сестра Крысціны, пакуль я праз год не спытаўся, вы хіба сёстры, ён кажа: не, мы добрыя падругі. Гэта таксама такая моладзь, такая закаранелая, якая была. Артём, які спявае, ён увогуле год таму назад не думаў, што ён умее спяваць. Ён толькі так за столбом стаяў, ніколі не быў міністрантам, ніколі не спяваў у хоры і толькі заўсёды хаваўся. Аленка, яна скрипачка. Аленка, яна играе на скрипці. Дана, яна играе на клавішах. Пазней ёсць яшчэ Андрэй, якога прыцягнуў Артём у сваю чаргу. Вели з італьянскай мовы яшчэ ў семінарыі. Ён ёсць такім адказам на гэту Божую любоў да нас. Калі чалавек трапляе дзесьці на дно, ён разумее, што ён ніхто сам па сабе. А з Езусам Христом ён вельмі моцны. Я нішто.
Мои дорогие, кто из вас лічить, что ён збавлены? Что ён збавлены? Ужо зараз. Вызволены. Кто лічить? Никто не лічить? Какая наша вера маленькая. Иисус Христос пошел за нас на крыж, правда? Гэтым самым збавил усіх людей, правда? Откупил свою кровью. Наступны это спев таки больше молитовный, и мы вас просим просто зачинить вочы и постараться сапраўды, каб гэты спев был молитвой. Иисус, ты звонил мне, я живу с Ciebie już nie ma. Jezus wyzwolił mnie, ja żywu światy, Ciebie już nie ma. A kupił mnie, zjadała cudowna moja, a czyściła mnie, zjadała cudowna moja. Jezus wyzwolił mnie, ja żywu w świecie, Ciebie już nie ma. Jezus wyzwolił mnie, ja żywu w świecie, Ciebie już nie ma. A kupił mnie, zjadała cudowna moja, a czyściła mnie. Zjadała cudowna moja, a czyściła. Jezus wyzwolił mnie, ja żywu w świecie, Ciebie już nie ma. Jezus wyzwolił mnie, ja żywu w świecie, Ciebie już nie ma. A kupił mnie, zjadała cudowna moja, a czyściła mnie. Zjadała cudowna moja, a czyściła. Zjadała cudowna moja, a czyściła mnie. Zjadała cudowna moja, a czyściła mnie. Наступны спевенькі будзе, гэта быў вечар, калі я просто ледва хадзіў і моладзь сядзела ў мяне на падворку, кожны вечар туды сядзелі. І я папрасіў аднаго чалавечка, кажу, будзе пілігрымка ў Лагішын, трэба напісаць моладзевы гімн. Гімн ад моладзі вашымі вуснамі. Так паўстала гэта песня, і гэты чалавечак, які я напісаў, няхай спяе. Своёю любов'ю, надеей, верой ты Беларусь огорнула молитвы, якія узносим до Тебе. Ты у своем сердце чула, дякую, что у любую хвилину может звярнуться до Тебе. Ты до себе моцна притулишь и не покинешь в беде. Мати наша, узносим подяку.
Był taki сегодня tekst, что ksiądz Paweł дозволяє, to будем петь, правда? No my поспробуем zrobić to самое. Бо коли наш тата дома, сапраўды нема ніяких клопотів. Проблем не будет никогда, не прочь учиться суета. Когда папа дома, как вроде больше нет, на все вопросы есть ответ. Когда папа дома, мы будем знать, что он любит нас, и никогда нас не предаст. Когда папа дома, отец и сердце разговор, а не прорвется ни за что. Когда папа дома, ложится и встает, он на самых дети днем. Когда папа дома, будет весь но не то, и ради сердца лишь о нем. Когда папа дома, ложится, освяти мою телу, оздоровит сердца сброд. Милость твоя досягает неба, правда твоя выше зор. Свят Божий, освяти мою телу, оздорови сердца сброд. Милость твоя досягает неба,
такое питання. Хтось із вас має мару, мечту? А хочете, щоб ця мара збулася? Ведаеце, мы так само хотели, каб у одного человека сегодня збылася мара. Першы раз, упершыню, на этой сцене. Падтрымайце, ну человек першы раз выходит. Всего 33. Что он делает на этом пути? Несет на плечах крест, как выстрел, удары плети. Закройте глаза, пусть не видят этого ваши дети. Как преступник, приговоренный к высшей мере, пришел к своим, чтобы спасти, а свои не верят. Люди как люди считают, что правы. Толпа кричит, распни его и просят, отпусти ворову. Испытывая муки, не издает ни звука, не больше той любви, как положит душу за друга. Мы все прошли с ним, а он нас примиряет с Богом. Теперь себя оковом, даруя на свободу, потерянную всеми людьми. Блинцы Адама, новый сценарий для всех, в жанре криминал и драма. И вот он добровольно своей святой кровью для человечества пишет новую историю. Историю для каждому из нас будет подарен на свободу шанс. Но сейчас, зайдя на Голгофу, прости, не знаешь, что творят. Он взывает к Богу, словно 2000 лет назад. Тому, кто на кресте, я посмотрел в глаза и был прощен до глубины души. Он умер вместо меня, чтобы я жил. Словно 2000 лет назад. Тому, кто на кресте, я посмотрел в глаза и был прощен до глубины души. Он умер вместо меня. Тяжесть греха, проклятий, болезни бесконечной легли на его плечи, будучи Богом на все сто стал человечным. Боролся не за временно, а за то, что вечно. Зная глубины ада, высоту небес, зная святость ангелов, зная, как ничтожен бес. Зная, что придет день суда для всех, он пошел на крест и взял на себя наш грех. Но отныне в чаше гнева не свернул ни вправо, ни влево, зная то, что допилит небо. И после прольется дождем на землю поживилась. На спасением вздохе он кричит, свершилось. И вся земля покрылась мраком, солнце закрыло свое лицо, видя Творца распятым. Но третий день на Пасху его могила открылась. Он воскрес, жизнь победила, свершилась. Словно 2000 лет назад. Тому, кто на кресте, я посмотрел в глаза и был прощен до глубины души. Он умер вместо меня, чтобы я жил. Словно 2000 лет назад. Тому, кто на кресте, я посмотрел в глаза и был прощен до глубины души. Он умер вместо меня. Словно 2000 лет назад. Тому, кто на кресте, я посмотрел в глаза и был прощен до глубины души. Он умер вместо меня, чтобы я жил. Словно 2000 лет назад. Тому, кто на кресте, я посмотрел в глаза и был прощен до глубины души. Он умер вместо меня, чтобы я жил. Шалом!
Назар. Вам понравилось? Ми моцні разом, правда? Включай, поїхали. Есть так само пригожая песня. Мы так по Пилигримковым поехали трошки, правда? Как атмосферу. Ви чули, коли заканчивал Пашка читать рэп, были такие стуки? На что это подобно? А что есть за спев такие у костёле католицкий молоді? Не, это не наш, это едности. Ну, что еще? Мое сердце, поехали! А чему вы стоите на месте? Мое сердце, только для тебя и место ты один. Вечное житье горишь, дай солнце и огонь, на тебя
Молодці, молодці. А хто у Буцлаву в этом годі ходив? А з Баранович? Ну що, починаємо? Починаємося, пілігрими, раніця, Налібокська буша. Я знаю, открой скорее, ты же видишь, я люблю, жить так больше не могу. Боже, твои мире, я знаю, открой скорее, ты же видишь, я люблю, жить так больше не могу. Боже, ты прости меня, только ты знаешь, будет сцена. Боже, ты прости меня. Все сойдет из рук, но закрыться грязный круг. Боже, твои мире, я знаю, открой скорее. Ты же видишь, я люблю, жить так больше не могу. Тук-тук, это я, Боже, ты прости меня. Тук-тук, знаешь, что тебе надо. Тук-тук, это я, Боже, ты прости меня. Тук-тук, только ты знаешь. Самая, пилигримка жвавая, самая, прямая, самая, пилигримка жвавая, самая, прямая, самая, пилигримка жвавая, самая, прямая, самая, пилигримка жвавая, самая, прямая. Боже, ты прости меня. Ну і що? Треба розвідуватися, випускати нову групу. Треба. Вісь? Вісь ще далеко. Коли нам чогось хочеться від Бога, скільки ми часу проводимо в костелі? Вельми шмат, правда? Вельми часто нам здається, що Бога серед людей сьогоднішнього світу нема. Давайте так помолимся, как пришел. Приди, нехай буде.
Cię Bóg. Bo na wieki ja Panie miłosierność, a łaska Pana trwaje na wieki. Прийди, Пане Єсу, ули огонь в наше серце и распали нас. Мы молодь, звичайная молодь, кричат, приди! Тяжко. Мои дорогие, остатний спев, шмат казать не буду. Скажу простые слова. Той, хто ведає, зрозуміє. Ксенц Павел для вас. Только лишь орлы покоряют грани, и над пропастью лишь орлы летают. Зов свободы манит их к высотам, и мы даже покидаем гнезда. Только лишь орлы покоряют грани, и над пропастью лишь орлы летают. Зов свободы манит их к высотам, и мы даже покидаем гнезда. Только лишь орлы покоряют грани, и над пропастью лишь орлы летают. Зов свободы манит их к высотам, и мы также покидаем гнезда. Только лишь орлы покоряют грани, и над пропастью лишь орлы летают. Зов свободы манит их к высотам, и мы также покидаем гнезда. Мои дорогие, вы орлы! И коли кто-то вам скажет, что вы не сможете, не верьте этому. Коли Бог с вами, кто супротив вас? И Он один и хто дає сили, і поднимає увиш. Ви вельми моцні, і ми ведаем, і віримо в это. Только лишь орлы покоряют грани, и над пропастью лишь орлы летают. Зов свободы манит их к высотам, и мы даже покидаем гнезда. Только лишь орлы покоряют грани, и над пропастью лишь орлы летают. Зов свободы манит их к высотам, и мы
гнезда. Покоряют грани И над пропастью лишь вылетаю. Зов свободы манит их высоко, и мы также покидаем гнезда. Только лишь орлы покоряют грани, и над пропастью лишь вылетаю. Зов свободы манит их высоко, и мы также покидаем гнезда. Это такие самые дети, как вы. Поспробуйте, и у вас отрывается. С вами был Crossway, Барановичи. Хотим поблагодарить организатора этого фестиваля, который собрал нас здесь, который научил нас прославлять песнями Бога. И поэтому давайте ему просто скажем «Спасибо!»